Берегите, дети, мам, никогда не огорчайтесь, даже если больно вам, им любовью отвечайте. Лучшей мамы в мире нет. Мама спать всегда уложит, мама добрый даст совет, мама трудности поможет. Сердце мамы – это клад, с нею дети, словно в сказке для девчонок и ребят, руки мамы полны ласки. Берегите, дети, мам, никогда не огорчайте, чтоб потом не плакать вам, все им тайны открывайте. Чтоб росли вы не злые, каждый день, каждый час – ваши мамы дорогие, Богу молятся за вас. Чтоб не страшно было вам, и исчезли в доме тени, вы всегда по вечерам преклоняйте с ней колени. Чтобы с ней не расставаться, и всегда со сливом быть, надо маме быть иначе, надо мамочку любить. Помоги мне, милый Боже, на маму любить похоже и быть образом Христовым, чтоб всегда быть сердцем новым. Найрідніше для мене за всіх – це моя дорогенька матуся, що Господь її завжди беріг, кожен день я за неї молюся. В цьому світі гріха і тривог, мудро жити від неї я вчуся. Я щасливий, що дав мені Бог таку добру і щиру матусю. На улицу прийшла весна, я слышу, как запели птицы. Спасибо скажу тебе.